Если вы не следите за новостями, вы не информированы. Если следите, вы дезинформированы. Марк Твен. Я начал размышлять над созданием подобного видео еще задолго до последних событий. Но именно последние события натолкнули меня на мысль, что еще очень мало людей понимают или знают, как на самом деле устроены современные новости. И именно по этой причине очень многим людям сложно противостоять этому натиску и сохранять при этом ясность ума. Важно уточнить, что я буду говорить не об исследовательской журналистике, а о массовом и популярном виде новостей, не только по ТВ, но и в интернете, которые вы смотрите каждый раз, когда просто пытаетесь быть в курсе событий. На самом деле это было всегда, сколько себя помню. Каждый раз после просмотра горячих новостей меня не покидало чувство, что вокруг меня постоянно происходит какой-то пи***. И в какой-то момент мне даже стало интересно, а существуют ли вообще позитивные СМИ? И когда я начал искать, я выяснил, что время от времени в истории появлялись новостные СМИ, которые пытались изменить правила игры. Например, в России последние такие случаи были с 2000 по 2010, когда вдруг начали появляться эдакие агентства хороших новостей. Тот или иной редактор радиостанции или газеты вдруг заявлял: теперь мы будем публиковать только позитивные новости. Вот, кстати, названия некоторых из них. Вот только реального коммерческого успеха не добилось ни одно такое новостное агентство. И спустя некоторое время одни прекратили работу, другие поменяли концепцию, а третьи стали посредниками чужих новостей, держа в штате лишь пару человек. Еще одна похожая история произошла в конце 2014-го в Ростове, когда одно местное издание, Ростовский городской репортер, решило провести один эксперимент. В течение суток редакция решила публиковать только позитивные новости. В итоге посещаемость сайта упала втрое. И сейчас, наверное, многие скажут: ну так мы живем в России, чё ты хотел? Но когда я начал искать информацию дальше, я узнал, что подобные эксперименты проводились не только в России, но и по всему миру. А дальше я наткнулся на одно очень интересное исследование Бенджамина Хилбига из университета Мангейма в Германии. Его доклад был опубликован в журнале экспериментальной социальной психологии. Хилбиг изучал так называемую концепцию негативного восприятия. Это феномен, согласно которому негативные события или страх перед ними влияет на наше поведение и эмоции гораздо больше, чем позитивные. Хилбиг провел 3 эксперимента, в каждом из которых одна и та же информация была сформулирована как с позитивной, так и с негативной точки зрения. И проходящим тест предлагалось оценить ее достоверность по 4-бальной шкале. В итоге участники каждого такого теста признавали более правдивыми те факты, которые были представлены именно с негативной стороны. Еще одно подобное исследование было проведено специалистами Тель-Авивского университета Израиля под руководством профессора Якова Хорника. Это еще выговорить надо. В исследовании участвовали 160 израильских компаний. По результатам эксперимента ученые установили, что негативные новости, опубликованные СМИ, вызывали у людей гораздо больший интерес, чем позитивные. А также доказали, что скорость распространения негативных новостей выше, чем у позитивных в 2 раза. Но как же? Но ведь очень много людей говорит, что устали от этого постоянного негатива по новостям, и что они-то уж точно хотели бы хорошие новости. Да, конечно. Чтобы проверить эту версию, исследователи Марк Траслер и Стюарт Сорока поставили свой эксперимент в канадском университете МcGill. МcGill в смысле. Они пригласили добровольцев прийти в лабораторию для какого-то там исследования движения глаз. Испытуемых просто попросили почитать новостной сайт, а что конкретно они читают, никакого значения не имеет. Мол, это просто нужно, чтобы камера зафиксировала некие базовые движения глаз перед началом эксперимента. Только вот они не знали, что это уже и был сам эксперимент. И результаты эксперимента оказались довольно мрачными. Участники гораздо чаще выбирали именно негативно окрашенные сюжеты вместо нейтральных или позитивных. Скандалы, преступления, разоблачения, неудачи или любой другой негатив. Особенно часто негативные новости читали те, кто в целом интересуется текущими событиями или политикой. Тем не менее, на прямой вопрос эти люди отвечали, что предпочитают именно хорошие новости. Почти все они уверенно возмущались, что пресса слишком много времени уделяет негативным событиям и хотелось бы видеть больше позитивных.
По окончанию эксперимента Марк и Стюарт выделили две главных причины такому противоречивому поведению людей. Первое. Мы обращаем внимание на плохие новости, когда думаем, что мир более радужный, чем он есть на самом деле. То есть происходит когнитивный диссонанс, разрыв с нашей привычной картиной мира. И чем сильнее этот разрыв, тем сильнее наше внимание. Например, это бывает, когда мы длительное время находимся в комфортных условиях или, к примеру, в изолированном информационном пузыре, как часто, кстати, бывает с алгоритмами рекомендаций на YouTube. Также многие из нас выросли на книгах и фильмах с счастливыми историями, и теперь мы автоматически ожидаем, что все должно быть хорошо. И должно быть хорошо именно для нас. Но это не отражает того, как реально устроен мир, в котором кроме нас живет еще 8 миллиардов человек со своими интересами, целями и убеждениями. И второе. Эволюция, которая приучила нас реагировать на все потенциальные угрозы нашей безопасности. Например, новость о том, что в округе появилась стая волков. Это полезная информация. Она напрямую угрожает тебе, твоим близким родственникам или твоим друзьям-соплеменникам. Поэтому мозг и привык обращать на нее большее внимание. Но в эпоху изобилия информации и постоянной борьбы за наше внимание мы привыкли быть в курсе любой возможной опасности, чтобы как бы быть готовыми ко всему. И получается, больше просмотров и более успешными становятся те СМИ, которые нагнетают большую панику, скандалы, угрозы и истерию. Главное – заголовок, даже если он скрывает более важные, но скучные вещи. Так захватывается наше внимание. Так работает бизнес-модель. И новостные СМИ, и новостные блогеры это понимают. И под эгидой благих намерений и заботы о нашей информированности они научились цинично использовать наш первобытный инстинкт в качестве инструмента развития своего бизнеса или достижения иных целей. И в итоге мы даже не замечаем, как наш природный инстинкт самосохранения начинает работать уже не для нас, а порой даже и против нас.